Всем привет! Меня зовут Алексей, живу я в Киргизстане. Вот решил сделать себе вот такой камин. Походил по магазинам, сначала хотел купить, смотрел на сайтах, в интернет-магазинах, ходил по другим магазинам. Цены, конечно, космические. Ну вот так как я работаю мебельщиком, и вот решил сам сделать себе такой. Хочу сделать небольшой обзор, из чего состоит камин, как я сделал искусственный огонь, ну и все остальные подробности. Состоит он, корпус его сделан из ДСП, поэтому камин, конечно, у меня получился неимоверно тяжелый. Я не знаю, наверное, в нем в общей сложности килограмм 60, наверное. Очень тяжелый камин, состоит он из 3 частей, это из нижней части. Тумбу я делал, куда, кстати, сделал обогреватель. Об этом многие говорили, что тоже хотят сделать камин с обогревом. Вот я туда вставил обогреватель ветерок. Вот, я там его немножечко доработал, и вот сюда на панель я вынес управление этим обогревателем. Вот, то есть, если мне нужно, я включаю его. Но тут есть один маленький нюанс по обогревателю, что прежде чем его включить, мне нужно убрать вот эту вот декоративную часть лицевую, для того, чтобы забор воздуха, вот так вот, чтобы забор воздуха шел снизу, иначе при его включении пламя начинает всасывать вниз, и практически его нету. То есть чуть-чуть так идет, издается этот пар. Вот. Ну а так, в принципе, все хорошо работает. Вот. Ну вот по корпусу я сделал его из ДСП. Потом приобрел на базаре вот такой кирпич декоративный, но это гипсовый. Вот. Конечно, замучился я с ним. Красил, вот это тоже все гипсовая плитка. Вот это под дерево имитация идет, что вот здесь, что здесь снизу. Вот. Но остальное все вот это имитация под камень. Это верхнюю арку я уже выкладывал. Тоже все. Но все это накладывалось у меня на МДФ. 8-миллиметровый МДФ. Я сначала вырезал форму, сделал. И потом на нее наклеивал. И уже потом вставлял. Соответственно, вот с этой частью то же самое. Сначала я ее изготовил, а потом облицовывал вот этим кирпичиком. Внутреннюю часть тоже с такого же кирпича, но выкрасил ее в такой, скажем, как бы красно-коричневый темный цвет, для того, чтобы была, так скажем, видимость закопчения внутренней части. Вот, вот это у меня идет открытая ДСП. Там я нашивал планочку, чтобы была иллюзия толстой такой столешницы, так скажем, части. То же самое и снизу. Вот. Ну, как бы не очень видно, но здесь то же самое проходит она. И облицовывал, что здесь, что вверх вот этой столешницы, которая у меня тут состоит из 2 частей. Нижняя часть, потом вот такой вот декор я делал из кухонного плинтуса. И, соответственно, вот это все мебельная планка, которая продается, готовая, фирмы Мастер ИК российской. Вот, покупал ее, наклеивал на эту толщенку. Но здесь сверху, соответственно, тоже ДСП это все. В общем, все полностью из ДСП и декорировано гипсовым кирпичиком. Здесь я сделал подсветку снизу и вот с этой части по тумбочкам. И здесь это светодиодная лента, которая управляется с пульта через диммер. То есть можно менять яркость. Например, вот так делать более тускло, либо наоборот делать максимально яркое. Ну, я обычно ставлю на 50%, это самое такое оптимальное. По вот этим штучкам, это капительки, это они продавали, это с пенопласта они сделаны, я их красил водоэмульсионкой, потом покрывал акриловым лаком, но я их разрезал, она была цельной, что это, что та часть, вот. Мне показалось, так более привлекательно смотрится. Вот. Ну, это вот что касается общего вида камина. То есть сбоку он выглядит вот так.
Вот. Ну, заборчик, это получается у нас рядом столярный цех. Такой профессионалы ребята работают. Этот заборчик так называемый вырезан из шпона на специальном станочке лазерном. То есть это у них какие-то отходы получились, что-то у них пошло не так. Я его забрал, раскрасил сам и, соответственно, поставил его сюда. Он снимается очень легко. Вот он немножко, он гнется, он очень гибкий, так как это шпон, двойной шпон. Вот, две штучки здесь между собой склеил. Ну и так задекорировал, как захотел. Теперь, что касается внутренней части. Ну, по поводу звука. Здесь вот у меня полочка сделана. Тут внутри стоит буфер. Ну, колоночка, которая на флешку записана треск костра. Соответственно, включается, выключается. Теперь по очагу. Очаг у меня тоже работает с пульта. Так, сейчас я пульт найду. Так. Вот. То есть у меня выключаю первым это подачу воздуха. Там стоит трехлинейный блок питания, на который заходит 220 вольт, и с него выходят 3 линии. На вторую линию это подсветка дров и вот эта подсветка огня. Соответственно, сначала включаю как бы угли. Если сразу включить его с подачей пара, то как бы получается немножко тлеющий такой затухающий огонь. Ну, обычно этим не пользуюсь, включаю вот так, и у меня получается вот такое пламя. По внутренней части всего этого добра. Конечно, тут я шибко немножко мудрил-перемудрил. Также вот у меня очаг снимается. Я его снимаю, вытаскиваю. Сделан он тоже на основе 8-миллиметрового МДФ. Вот это все, это кора карагача. Вот, ребята там у нас, вот, которые, говорю, в столярке пилят. Это вот отходы. Я их пособирал, сделал монтажную пену. На монтажную пену все это как бы уложил, покрасил. Сзади это выглядит вот так, красным цветом. Вот, ну тут кое-какие палочки я подставляю, чтобы регулировать, смотреть пламя, как у меня оно лучше будет. Вот, что касается здесь внутренней части. Здесь у меня стоят 4 лампы. 3 с передней части и вот одна с красным светофильтром она. У меня здесь выходит желтый светофильтр, посередине красный светофильтр и сбоку опять желтый. То есть, ну вот этот боковой я выключаю. И чтобы немножечко было понятно, что у меня здесь находится, я сейчас выключу и покажу. Вот я выключил пар, выключил свет. В общем, сама подача пара, я как бы не стал сильно запариваться. Я нашел у нас на работе, был разбитый вот такой увлажнитель воздуха. Он был разбитый, но так как ему требуется, чтобы он был полностью, как бы скажем, цельный, вакуумированный, мне пришлось эту дырку заклеивать. Вот я ее заклеил при помощи мебельной кухонной ножки пластмассовой. Я ее туда вставил, обклеил силиконом через пистолетик, который греется. Вот все это сделал, создал там вакуум. Потому что она, когда ставится и вакуума нету, вся вода уходит вниз и разливается, выливается, все. Поэтому здесь обязательно нужен вакуум. Это вот для вот этого увлажнителя воздуха. Также с него я управление вынес вот сюда на панель. Это вот эта штучка у нас включается, делает больше, меньше подачу пара. Соответственно, это контрольная лампочка, которая при включении загорается. Теперь здесь. Ну и насмотревшись в интернете, как ребята делают вот такие бачки и в них вставляют ультразвуковой испаритель воды. Вот. Ну, я решил сделать так. Пар перегнать сюда, в эту коробочку. А отсюда он уже у меня выходит вот сюда. Да, тоже здесь я ее склеил. Так сделал эту коробочку как бы
Ну, подачу вот желоб такой. С такого же контейнера. Это контейнер обычный, пластмассовый, маленький, небольшой, одноразовый, которых выдают в кафе и ресторанах для того, чтобы забирать с собой пищу. Вот просверлил здесь дырочку. Тоже пытался здесь сверлил дырочку, ставил маленький кулер. Ну, получается полная ерунда. Поэтому как бы здесь без кулера, здесь все самотеком это пламя идет. Соответственно, его здесь стоят вот эти 3 лампы. Также с листа нержавейки сделал отражатель такой, собрал из него коробочку, согнул, порезал там болгаркой. Вот и поставил сюда 3 лампочки. Желтый светофильтр, красный, желтый. Вот здесь стоит тоже красный. Вот, но это пользуюсь не всегда. Вот. То есть, ну и соответственно пар идет сюда, попадает в эту коробку, тут накапливается и потом отсюда спокойно вытекает. И вот это вот сильное хорошее пламя, оно получается после того, как прогреваются вот эти лампы, и под своим теплом они его дают. Использую его на минимальной регулировке, то есть на минимальной подаче пара, поэтому такое получается. Если даешь больше пара, то соответственно уже тут такая туманность образуется внутри. Вот. Вот эта штука тоже она снимается, вот, которую я делал, и получается вот внешний вид как бы внутри вот такой. Вот эту штуку я делал то же самое из ДСП. Вот. Брал МДФ-ку, выпиливал по форме вот этой вставки, что туда вставлять надо. 8 опять же. Между ними внутри кусочки ДСП напиленные вот такими плашками, чтобы немножечко сделать как бы полукруг. Ну, это, соответственно, цельная планка ДСП, это цельная планка ДСП, и все. По наружу также обклеил ее вот этим декоративным кирпичом и в швах пропустил коричневый силикон. Вот, первоначально у меня все было сделано без вот этого ряда кирпичей, но так как вот я ходил и смотрел, я хотел купить один магазинный вариант, но там оказалось, что их нету и будут не скоро, и цена, соответственно, будет намного выше, поэтому вот как бы решил сделать сам и вот решил добавить все-таки вот такой ряд этих кирпичиков. Ну, мне кажется, что получилось неплохо. Теперь мы вставляем ее на место. Вот, ну здесь вовнутрь еще, да, скажу, что я вот такой вот отражатель, как бы, вот, теплоизол, или как он там называется. Вот, под полы, под ламинат их подложку вот эту подкладывают. Вот я из нее сделал здесь типа вот такой штуки. Вот куда все это встало, и чтобы тепло шло все вверх. Вот, ну теперь ставлю очаг на место. Вот. Устанавливаю. Вот он встал, вот эту нижнюю часть это брал пластиковые панели, такие легкие, под камень. Разрезал их, выкрасил в черный цвет баллончиком. Ну, то же самое, что вот и дрова баллончиком подбрызгивал. Вот, соответственно, и на ней вот это все соорудил. Ну и вот теперь опять включаем очаг. Вот. И вот у нас пошел огонь. То есть здесь никакого кулера не используется. Здесь все идет под своим, скажем так, вот нагрева ламп. Лампы со своим теплым воздухом. Ну а вот такими вот досточками я регулирую, как бы, как у меня будет пламя, да. Ну вот еще одна здесь у меня. Ставлю ее как-то так. Но это вот все, конечно, по-колхозному, но как-то более-менее, тем не менее. Вот сейчас опять лампы чуть подостыли, поэтому идет такой, скажем, как бы туманчик. Ну, сейчас лампа опять нагреется, и опять все будет хорошо. Ну, в общем, вот такой обзор. Если что-то конкретно по каким-то там нюансам возникнут вопросы, пишите, я расскажу, объясню. Все делается просто. Делал я этот камин 10 дней. Ну, этот делал так его долго, потому что на каждом этапе у меня возникали вопросы. То у меня высота не подходила, я под кирпичики все подстраивался под их размер. Предполагал одного размера кирпич взять.
Там оказалось, что взял другого размера кирпичики. И, в общем, под них все я пока сделал. Благо, все оборудование, все станки у нас там есть. Вот, я все подпилил, сделал. То есть с размерами теперь у меня все ясно. Размер вот этой конструкции всей получается в ширину он 1,25 м. Нижняя часть тумбочек выходит 25 сантиметров. Верхняя выходит 63 сантиметра до столешницы. Ну и плюс столешница где-то сантиметров, наверное, 10. Вышла у меня двойная такая. Ну да, где-то в районе 10, 9-10 сантиметров. Вот, но я опять же скажу, что она у меня из двух частей состоит. Вот. Высоту, общая высота где-то выходит в размере 95, что-то вот такое примерно. И по глубине он выходит 40 сантиметров. Вот. Ну, думаю, получилось неплохо, хорошо. Если что-то вам непонятно, пишите, говорите. Я расскажу все более подробно. Ну, обогреватель, я говорю, работает. Вот очень удобно. Даже немножко, когда чувствуется, что воздух увлажнился, я включаю обогреватель на второе положение. То есть он идет сухой воздух, немножко подсушивает помещение. То есть все получается, все хорошо. Все, всем спасибо. Пишите, все расскажу.